Всем привет! Сегодня у нас будет на обзоре вот эти вкладыши шатунные. Мотор 2.5 SkyActiv. Сливаем масло, снимаем поддон. Нам будет мешать баланс валы. Они практически на всем протяжении вот здесь они будут. И меняем вкладыши шатунные. На 2-литровом моторе снять только надо насос масляный. А здесь баланс валы интегрированный с масляным насосом в кучу. Есть небольшие ржавчинки. Ну, это нормально. Шестигранник на 8. Рекомендую заменить пробку в будущем, ну, у кого такая пробка, на обычную маздовскую от, допустим, CX-7. Она будет на 17. И частое явление, здесь зализывают грани. Погнали. Так, ну что у нас тут? Вот они, вкладыши. Вот эта вот часть блестящая, это вкладыши у нас посыпались. Вот еще. То есть там еще внизу, на дне. Что нам надо для этого сделать-то, ребятушки? Снять баланс валы вместе с насосом. Но перед тем, как снять баланс валы и насос, надо понимать, куда у нас идет метка. То есть баланс валы ставится по метке. Здесь у нас оранжевый зуб и точка. Вот она. Оранжевый зуб и точка. То есть пришлось крутить двигатель до того момента, чтобы совпалось вот это оранжевое сюда. Вот. Желтая метка у нас стоит на коленвалу. Нам ее даже не видно, где она там находится. Скорее всего, где-то наверху. Нам вообще ее не видно. Наши действия. Нам надо снять звездочку насоса. Мы ее снимем. Открутим, то есть болтик. Уберем ее в сторонку. Цепочку отодвинем. И начнем откручивать насос и баланс валы. Баланс валы. Вот этот болт. Этот. Большой. Большой. Еще один большой. Здесь. Масляный насос здесь. Там еще у нас с той стороны. Вот тут. Капает. Капает. Вот. Носик мы снимем. Его помоем, потому что в нем присутствует стружка. Надо его вымыть, почистить. После этого, как видите, у нас 4-й поршень стоит внизу, как и 1-й. Баланс валы у нас стоят, ну, короче, если чуть крутануть, их можно поставить, в принципе, ровно. Они будут так у нас стоять, как палец. Вот. Поменяем вкладыши после этого. И вернем двигатель в обратном порядке, чтобы звездочка, вот эта, вернее, цепочка, то есть она же уедет у нас туда наверх, и наша, чтобы она вернулась на место, то есть ее придерживать надо будет, чтобы цепочка у нас не перескочила на самом коленвалу, и чтобы у нас попала прям четко сюда, вот прям сюда, в эту же точку. Ну что, начинаем процесс. Кстати, номер вкладышей, это номинал. Погнали. Ну и забыл. Видите, маленький зелененький фиксатор. Для того, чтобы цепь у нас болталась, надо зафиксировать натяжитель цепи. Там есть тоненькое отверстие. Сделал я из этих вот зелененьких штучек. Обрезал ее здесь чуть-чуть. Обрезал ее здесь по максимуму. И с помощью пинцета засунул его в отверстие, потянув цепь вниз. То есть натяжитель стянулся, и мы засунули туда жестяночки, кусочек вот этот вот. Вот этот фиксатор. То есть сейчас у нас цепь болтается. Так, первую шейку мы достали, с ней все в порядке. Но у нас еще 3 их. Баланс валы держит 6 болтов. 4 на 13, 2 на 10. Насос масляный держит 3 болта на 10. Как правильно ставится у нас шейка шатуна, замок к замку. То есть здесь нет, как на CX-7, допустим, нету носика, который показывает, что его ставят в сторону ГРМ.
Ориентируемся по замкам, по замочкам. Болтик звезды у нас держит болтик на 10. Десяточка. 3 десяточки держит насос. Все, Люк, подожди секунду. Вот он сам насос. 2 восьмерки держит наш носик. 4 болта на 13 держит сам баланс-вал. И 2 болта на 10. Вот эти длинные. Вот эти первые. В баланс-вале присутствует люфт. Небольшой. И стучок. Будем копать дальше шатунные вкладыши. Вкладыши первого цилиндра. Пока ничего плохого не нашли. Шатун у нас сломанный. Наоборот, поставить нельзя. Никак. Ставится именно замок к замку. То есть замок на шатуне, замок на шейке. Вот. Все, пока вроде бы. Так. Придерживаем цепь, проворачиваем мотор в ту или иную сторону, только не запоминаем в какую, чтобы вернуться в то же самое положение, как и было. Чтобы метка встала на свое место. Желтая у нас должна залезть на коленвал, оранжевая залезть на балансовал. Поломка, вот она, найдена. Вот он, наш стучок. Третий цилиндр. Нормально. Второй болтается, без усилия. Ну, я когда крутил сам коленвал, я уже слышал стучок. Вкладыши у нас в 4-м цилиндре имеет небольшой задирчик, но это не критично. Снимаем, сейчас посмотрим, что там происходит с этим вкладышем на 2-м цилиндре. Коленвал имеет небольшую матовость, легкую мат. Пальцемер, ногтемер, вернее, говорит о том, что никаких задиров нету, ничего не цепляет. Но на вкладыш, посмотрим, их провернуло. Срезала замки. На одном из них замок срезала. Вкладыш провернулся. Один и второй в куче. Друг на друга не залезли. На этом тоже замок уже пытался сломаться, но не сломался еще. Состояние их неприятное на вид. Смотрим на сам шатун. Задир есть, присутствует. То есть, может быть, он эллипсовидный уже, скорее всего. В нашем случае мы делаем light ремонт и держим скрещенными пальцы, что все будет хорошо. Как надо сделать, чтобы вообще все было хорошо? Надо снять двигатель, достать коленвал, поменять шатун. Коленвал, скорее всего, расточить на 0,25, либо полировать. Ну, замер, как говорится, все расскажет. Все. Сборка 30 ньютон, 90 градусов доворот. Вот эти болты. Эти болты 13 у нас 20 ньютон, крест-накрест, 50 ньютон по второму разу. Маленькие 25 ньютон. На насосе 25 ньютон. Все. Ну, после этого чистим поддон, убираем весь герметик, так же как с двигателя, так же как с поддона. Наносим герметоз, название Дирка. Постоянно спрашивают меня, что за герметик, каким я пользуюсь. Он под давлением. Кто из них артикул, я понятия не имею. Кто-то из них, вот это, наверное, 471, 501. Вот. Собираем. Так, машина готова. Масло примерно 5,5 литров понадобится для замены со снятием поддона, то есть и баланс валов.
Это с фильтром новым, масляным. Так, сам поддон ставится не очень интересно. Перед тем, как будете устанавливать, без герметика потренируйтесь, как он туда вставляется. Потому что он закусывает в моменте, где находится масляный фильтр. То есть об корпус масляного фильтра он закусывает его там. То есть не очень легко его туда запихать. Так что рекомендую потренироваться, чтобы не задавали мне вопросы, как это делается, там, как снять поддон, как поставить поддон. Снимается поддон с помощью молотка резинового, без обратного действия. Вот этот черный. Бьем по углам, и поддон должен отскочить, назовем так. Не надо ковырять его никакими отвертками и так далее. Так, ну что еще? В принципе, работа не особо сложная, а очень кропотливая. То есть в деревне это можно сделать самому, имея определенный инструмент. Все, запускай. Запустили автомобиль, посмотрели на момент течи, все ли у вас хорошо, потом приклеился, не приклеился. Видео в конце вставлю, коротенькое, как мотор трещал на 2000 оборотах. Все, всем подпись, роспись, пальцы вверх. Пока-пока.